К нам обратились с проблемой. Разбита задняя крышка. Посмотрим, как происходит ремонт. Для начала крышку мы меняем с полным разбором устройства и обязательно заклеиваем фронтальную камеру. Делаем мы это для того, чтобы никакие частички или пылинки не попали вовнутрь, тем самым не повредив запчасти. Также при разборе крышки используется специальный фен на высоких температурах. И если телефон не разбирать, его попросту можно угреть. Сам процесс разбора не быстрый и очень кропотливый. Еще один важный момент – это клей. Мы используем полиуретановый. Эластичный клей не становится сухим и поэтому амортизирует любые деформации. В общем, крышка при давлении не треснет. После установки крышки мы используем зажимы. Много зажимов. Далее телефон сохнет и собирается. И в обязательном порядке. Всегда мы устанавливаем пыль и влагозащиту. И вуаля! Теперь телефон как новый.